Добрый день, уважаемые родители. Меня зовут Катюхина Анастасия Викторовна. Сегодня с вами хотела еще раз обсудить тему ОРВИ у детей. Как лечить, акцентировать внимание на основные вопросы и высказать свое мнение, поделиться своим опытом. Прежде всего, что такое ОРВИ? ОРВИ – это острая респираторная вирусная инфекция. Возбудителей, вызывающих ОРВИ, много. Идентифицировать, то есть определить возбудителя в обычной рутинной практике невозможно. Этим занимаются только научно-исследовательские лаборатории, потому что на течение заболевания зачастую и на лечение конкретный возбудитель не оказывает должного влияния особенного. То есть доктора знают, какие особенности и какие симптомы вызывает тот или иной возбудитель, но лечение, по сути дела, будет одно. Что прежде всего нужно? Напомню вам, обязательно такие определенные киты или основы лечения любого ОРВИ. Первое, это прежде всего, это обильное питье. Необходимо помочь организму справиться с интоксикацией, справиться с обезвоживанием, восполнить дефицит жидкости. Второе – это снижение температуры по необходимости, если она действительно высокая. Если температура ниже 38,5, никаких жаропонижающих мы не назначаем. Исключением являются только дети, имеющие порок сердца или фебрильные судороги, или наблюдающиеся у невролога с эпиприступами или другими серьезными неврологическими заболеваниями. Что касательно лечения горла, боли в горле, сухости, об этом я рассказывала в другом видео. Теперь, что касательно насморка, лечения ринита. Хочу напомнить вам также основы, что на слизистый нос оседают все вирусы и микробы, которые летают в воздухе или которые мы получаем с вдыхаемыми частичками пыли или в процессе общения с другим человеком. Чтобы их убрать со слизистой, необходимо промывание носа. Промывать нос можно физиологическим раствором, аквамарисом, аквалором, любым препаратом. Напомню вам также, что у детей рекомендуется использовать только капли или легкий душ, сильной струи быть не должно, иначе все выделения из носа у нас окажутся в районе барабанной перепонки. Увлажнение носа слизистой, плюс снятие отека. Таким образом, промывая нос, мы снимаем отек. То есть, чем соленей вода, промываемая нос, тем больше на себя она будет вытягивать жидкости. Поэтому, если у вас или у ваших детей выраженная заложенность носа, то мы используем раствор с повышенным содержанием соли. Очень аккуратно хочу вам напомнить, нужно использовать такие препараты, как Долфин, Атривин струю, потому что также существует опасность затекания в уши. Все это зависит от особенностей строения конкретного организма, носовых ходов, слуховых труб и так далее. Но так как родители зачастую усердствуют очень с промыванием носа, то мы получаем результат – это отит. Ребенок жалуется на боль в ухе, и мы констатируем у ребенка развитие отита. Также, что касательно сосудосуживающих капель. Их мы используем, если у ребенка или у взрослого есть вероятность развития отита, и у ребенка часто ОРВИ осложняется развитием отита. Но не более 2-3 раз в день. Не забывайте о том, что все сосудосуживающие препараты имеют кратковременный эффект действия, а также, самое главное, они имеют побочный эффект в виде синдрома зависимости. Чем больше капаете сосудосуживающий препарат, тем больше организм его требует. То есть человек становится зависим. Он не может выйти никуда без этого препарата, не может дышать, не может буквально жить без него. Это очень большая проблема. Поэтому не более 5 дней рекомендуется использовать все эти препараты. Если у вас или у вашего ребенка случилась данная проблема, то есть вызвана зависимость от сосудосуживающих препаратов, в любом случае требуется консультация отоларинголога.
В таком случае назначается препарат для разрыва этой патологической цепочки, обладающей противовоспалительным действием, такими как Назанекс, Дизренит. То есть они должны снять воспалительный процесс, снять отек, предотвратить вот это дальнейшая зависимость. Дальше, в зависимости от выделения из носа, мы используем те или иные капли. Если это уже идут желто-зеленые выделения, мы говорим о том, что это присоединение бактериальной флоры. Здесь назначаются препараты с антисептическим действием. Если выделения простые из носа, прозрачные, то достаточно только промывания. Хорошим эффектом обладают препараты, содержащие ацетилцистеиновую кислоту, такие как ринофлумоцил или АЦЦ в ингаляции или в виде таблеток или сиропа. Они оказывают системное действие, то есть разжижают слизь, будь то в носу или как мокроту, и способствуют ее выведению. Что касательно кашля, значит, если кашель у нас или у вашего ребенка, у взрослого сухой, то это говорит о том, что у него воспалена слизистая верхних дыхательных путей. Чаще всего это фарингит или ларингит. Здесь необходимо использовать средства, во-первых, для увлажнения воздуха различными способами, либо при помощи аппаратов, либо при помощи емкости с водой. Также не забываем о том, что нужно полоскать горло. Это также дополнительно увлажняет слизистую и пить большое количество жидкости. При сухом кашле мы используем препараты, подавляющие кашель, облегчающие его, и стараемся рекомендовать все-таки более взрослым пациентам или людям, чтобы по возможности приступ кашля немножко сдерживать заранее или специально его не провоцировать, не раздражать горло, как некоторые делают. Назначаются препараты с противокашлевым действием, а также препараты, которые в состоянии перевести сухой кашель во влажный, то есть с образованием мокроты. Если мы видим, что кашель уже влажный, то есть человек в состоянии откашлять мокроту, то назначаются препараты отхаркивающие. Если кашель достаточно редкий и взрослый человек или взрослый ребенок в состоянии просто откашляться, либо сплюнуть эту мокроту, либо ее проглотить, то в принципе он в данном случае может даже не нуждаться ни в каких препаратах от кашля. Также очень часто обращаются родители с такой жалобой, как утреннее подкашливание ребенка, откашливание или что-то там, как будто ему в горле что-то мешается. Тогда мы говорим с вами о синдроме затекания слизи. То есть не у всех во время насморка выделение происходит наружу, когда меняют там 10-20 платков за сутки. У многих в горизонтальном положении происходит стекание слизи по задней стенке глотки. И, естественно, у человека, который ощущает, что что-то у него там мешает, стечет, он делает такие вот как бы откашливающие движения. Поэтому в данном случае, если мы видим во время осмотра, что у ребенка или у взрослого человека по задней стенке течет слизь, значит, мы обязательно акцентируем внимание на том, что нужно уделить внимание носу, а не только лечению кашля, потому что изначально у нас кашель поддерживается, влажный кашель поддерживается прежде всего процессами воспалительными в носу. Поэтому мы используем и промывание, и лечение носа. Что касательно отвлекающих процедур, так называемых, это могут быть растирки грудной клетки, это могут быть горчишники, а также согревающие процедуры для ступней ног. Все это тоже можно использовать разумно, индивидуально, с учетом и аллергологического состояния человека, потому что много сейчас, к сожалению, очень людей, страдающих аллергией, и с этим надо тоже очень аккуратно обращаться. Хочу также вам напомнить по поводу того, что как правильно нужно сморкаться. Сморкаться нужно и объяснить нужно ребенку, что по одной ноздре поочередно, не нужно делать это очень активно, так что потом мы видим, что в носу лопаются сосуды или давление переходит на барабанную перепонку, вызывая ее болезненность и неприятные ощущения, то есть развитие отита. Поэтому это тоже очень важно. И откашливаться нужно ребенка или взрослого заставлять, чтобы он не ходил с этой мокротой, хлюпающей у него внутри, обязательно откашливал. Если он в состоянии, он ее сплюнет, если нет, он проглотит, и желудочный сок переработает полученную эту слизь. Поэтому, уважаемые родители,
обращаю ваше внимание на такие важные вещи, да, как промывание носа, как выпаивание, как лечение кашля. Все это очень важно, но в то же время к каждому конкретному случаю нужно подходить индивидуально. И очень важно, чтобы вы все-таки не занимались самолечением, и потому что не всегда родители правильно интерпретируют сухой, влажный кашель и вообще состояние ребенка. То есть нужно, не нужно. Зачастую приходят к врачу уже с таким арсеналом лекарств, которые они в течение недели прокапали, пробрызгали. Мы люди склонны думать о том, что чем больше лекарств мы употребляем, тем нам быстрее это все поможет, к сожалению. Но это не так. То есть организм и так страдает, в него попал вирус, он активизируется, он выделяет какие-то вещества токсические, и это и так нагрузка для организма. А давая большое количество лекарств совершенно ненужных, мы еще больше перегружаем организм. И второе, к чему это может привести? К устойчивости, то есть к невосприимчивости организма к этим препаратам. Очень часто родители злоупотребляют препаратом мироместин, которые брызгают и в нос, и в горло постоянно, и там в течение недели, двух. Это совершенно неправильно, потому что это тоже лекарственный препарат, и им нужно пользоваться очень правильно, только по назначению и тогда, когда положено. Поэтому, если уж мы говорим о профилактике каких-то заболеваний, то это может быть, это прежде всего промывание слизистых, как носа, так и горла. То есть промывать нос после посещения улицы и полоскать горло, так же, как мы с вами моем руки. То есть смываем все то, что попало к нам на слизистую, потому что слизистая наша в любом случае это первичный барьер, который задерживает на себе все микроорганизмы и вирусы, а также частички пыли и аллергены, которые летают в воздухе. Спасибо. Это все, что я хотела вам сегодня рассказать, основные моменты, поделиться своим мнением. Жду от вас вопросов, комментариев, а также записывайтесь на бесплатную консультацию. Спасибо.